Всем привет! Сегодня я хочу поделиться некоторыми мыслями по поводу модернизации квадрокоптера Yaocheng E58. Ну, в частности, по установке других моторов на этот аппарат. Ну и в общем, как бы тоже расскажу, какие выводы, к чему пришел. Пришел к тому, что корпус перестал притягивать ноги. За счет того, что разболтались саморезы, отверстия крепления саморезов, ну и все резинки растерялись. Поэтому вот таким вот страшным способом я закрепил лучи. По поводу замены моторов. Пробовал я заменить мотор. То есть здесь стоит изначально 17-20 моторчики. Стоят они горизонтально. И такие вот моторчики 17-20 стоят горизонтально в луче. Соответственно, здесь идет шестеренка и большая шестеренка, которая меняет передаточное число, понижает обороты. То есть понижает обороты, за счет этого возможна установка более винта большего диаметра. Но за счет этого подъемная сила несколько увеличивается. Вот. Попробовал я заменить эти моторы на моторы 85-20. Это вот такой вот мотор. Это у меня немножко сломался. Разница, конечно, у них существенная. То есть штатно мотор туда не вошел. Пришлось мне испортить окончательно лучи в квадрокоптере. Сейчас я это все покажу. Это закономерный результат, потому что как бы саморезы, они есть саморезы, и при периодическом выкручивании туда-сюда, вкручивании, закручивании, мы получаем то, что отверстие разбалтывается и больше уже не будет фиксировать. Так, вот, значит, разбираем луч. В общем, что сказать. То есть, ну, замена моторов 17-20 таких вот на вот такие не имеет смысла. Почему не имеет? Потому что здесь изначально стоит шестерня небольшого диаметра. Ну и заменить ее в принципе невозможно. В этом корпусе, в частности. Ну а поскольку шестерню заменить невозможно, и диаметр ее остается прежним, то подъемную силу эта винтомоторная группа создает ну, практически то же самое. Независимо от того, какие моторчики стоят.
Так, вот таким вот образом, короче, я поставил мотор. Что сделал? Срезал здесь были такие вот хомутики пластиковые, в которые вставлялся этот мотор. Поскольку этот мотор шире и больше, то есть он в эти хомутики просто не вошел. Поэтому я его напрямую поставил. Единственное, что в этом минус какой. Здесь можно не попасть на шестерню, и все это дело не будет работать, в принципе. Ну ладно. В общем, эффективности они не добавили ни на грамм. Ради эксперимента попробовал еще поставить моторы побольше, пропеллеры побольше, 50-30. Но конкретно они не ставятся просто так на этот вал. Что я сделал? Сделал переходную муфту, вот такую вот, на диаметр 5 миллиметров, по-моему, 5 миллиметров диаметр. Но здесь, короче, он у меня с 3 винтами полетел, с 4 не полетел. Не полетел почему? Видимо, есть какой-то перекос. Точнее, полетел, но полетел он у меня, короче, боком назад и врезался в стенку. Я решил дальше не продолжать эти эксперименты, потому что это бессмысленно. Вот. Ну, поскольку я здесь, получается, загубил все 4 ноги, пошарился в интернете и нашел у китайцев запасной комплект. Причем очень дешево, можно сказать. То есть запасной комплект лучей для Ячайна Е58 с моторами, как бы с пропеллерами, все. Стоимость этого комплекта, сейчас я скажу сколько, 760 рублей за 4 ноги. Причем на картинке не показано вот эти вот как бы посадочные шасси. Но продавец их положил. То есть 760 рублей за 4 штуки, это очень неплохо. Ну и соответственно я заказал еще корпус, новый корпус, потому что этот корпус, похоже, уже все. Будет работать только с изолентой, причем синей. Вот. Так. Новый корпус, комплект саморезиков я заказал. Там очень мелкие саморезы используются в этом квадрокоптере. И их, в принципе, как бы не просто найти. Поэтому заказал набор. Не знаю, что там придет. Набор саморезов и комплект 10 штук, правда, там в комплекте резиновых колец. Единственное, что неправильно заказал, вот здесь вот диаметр внутренний 5 миллиметров, а я заказал 4. 4 может не подойти. Ну и в общем, какие мысли по этому поводу? Что еще хотел сказать? Почему Ячайн Е58? Ну, это очень неплохая база именно для экспериментов. Не в плане того, чтобы получить какой-то достойный коптер, но в плане того, чтобы поэкспериментировать, повеселиться, так сказать. Причем все это за недорого. Вот. Планы какие? Так. Когда корпус придет, продавец меня с корпусом конкретно подвел.
То есть эти вот конечности пришли лучи где-то за 2 недели. Ну а корпус, похоже, даже еще и не отправлен. Вот. Вот такой вот контроллер, который я использовал на другом коптере для коллекторных моторов. И приемник FlySky Pro. Маленький. То есть он еще меньше, чем для радиолинка. R6 DSM, по-моему, тут называется. Или R9 DSM. Да, тот приемничек радиолинк называется R6 DSM. То есть использовал я его на вот таком вот коптере. Ну вот, как видно, он довольно-таки большой по сравнению с этим. Ну и весит чуть-чуть побольше. Но этот приемник, он подходит для аппаратуры другого типа. Это FlySky. Какая мысль у меня возникла? Здесь я уже его припаял. То есть припаял также Core 2. Это контроллер F3 EVO второй версии для коллекторных моторов. То есть питание подпаял. Сама аппаратура FlySky, она, конечно, довольно-таки большая. Здесь у меня мысль использовать, ну, в общем, для начала поставить вот этот вот контроллер коллекторных моторов в этот VHI корпус. Тем самым мы получим акрокоптер. Ну, правда, я думаю, он будет очень вялый, из-за того, что здесь это момент большой. Оборотов мало, момент больше на лопастях. Но ради эксперимента можно такую вещь сделать. Так, значит, вот с такой вот аппаратурой я хочу его использовать. Если сравнить его с аппаратурой Radiolink, то разница как бы очевидна получается. Не знаю, насколько здесь, конечно. Это аппаратура от самолета Cessna F949. Можно немного сэкономить при покупке. Как бы первого квадрокоптера, но как бы она стоит, самая какая цена, которую я нашел, это 1260 рублей российских. Но для этой аппаратуры это дорого. То есть, как бы здесь ничего нет фактически. Она четырехканальная, кроме того. Четырехканальная — это, соответственно, газ у нас получается, поворот по яву, pitch и roll. То есть больше здесь нет ни режимов, ничего, вообще ничего нет. Как бы цена бы, конечно, если была поменьше, можно было реально сэкономить. А так это, ну, можно сказать, покупка барахла. Ее не проапгрейдишь, ничего с ней не сделаешь в дальнейшем. Но у меня она была, поскольку у меня самолет Cessna F949 есть. Один из первых самолетов, которых я купил в Китае за недорого. Ну и как бы я решил ее приспособить, поскольку она компактная и ее можно легко с собой носить, перевозить куда-то. Почему именно ее?
Почему приемник FlySky? Потому что у этой аппаратуры она работает по протоколу, забыл как называется, FHDS. Да, протокол называется AFHDS, совместим с аппаратурами FlySky. Насчет, кстати, 6-й версии самой популярной аппаратуры FlySky. Аппаратура FlySky FS i6. То есть я не знаю, будет ли он с ней совместим. У меня ее нет. Но вот с этой аппаратурой он точно совместим. Как бы все 4 канала работают. Так что, как приедет корпус, буду собирать все это дело. Ну и постараюсь как бы собрать его вот именно вот в этой версии, уже без постоянных разборок корпуса туда-сюда. Потому что это уничтожает крепление. Какой еще момент? То есть, поскольку вот это вот обычный контроллер, его можно использовать с обычными аккумуляторами, без платы. Вот здесь вот плата контроля напряжения стоит. И эти аккумуляторы стоят достаточно дорого из-за этого. То есть там, по-моему, 500 рублей за штуку просят. Я так и не купил, как бы собирался, но не купил себе запасных аккумуляторов. Все-таки это не та цена. Можно использовать вот такие аккумуляторы без какой-либо платы контроля напряжения. Контроль идет на самом полетном контроллере просадки аккумулятора. И большего не надо. То есть вот эти вот аккумуляторы, они прекрасно входят в стандартный разъем и чайновский разъем. Единственное, что, наверное, придется вот эту вот штуку как-то выводить вот сюда просто наружу. Ну и здесь уже подключать, соответственно. Эта аппаратура, конечно, меньше. Кстати, у нее подпружиненный газ. Ну это в принципе нормально. Оно так и должно быть. Почему я опять-таки, ну как бы целесообразно, экономически это не целесообразно. То есть замена контроллера EICHIME на вот такой, покупка аппаратуры. Но есть возможность не покупать как бы EICHIME в сборе. Ну, если, конечно, это первый квадрокоптер, то лучше купить готовый, не заморачиваться. Ну, а если не первый и есть желание поэкспериментировать, то можно купить, вот как я сделал, комплект лучей 760 рублей, корпус где-то порядка 500 рублей, получается 1100. Контроллер вот такой, он стоит где-то рублей 600. К нему вот этот вот приемник. Приемник стоит, сейчас скажу, сколько он стоит, 417 рублей на данный момент. То есть вот эта вот штука вся где-то в 1000 рублей обойдется. Эта штука обойдется 1200, того где-то 2200 примерно. Что еще надо? Ну еще надо
Соответственно, аппаратуру 2200. Самая дешевая аппаратура, вот эта вот четырехканальная. Я, правда, ее не попробовал еще. Ну, в смысле, что она работает, это ясно. Как она себя поведет в поле. То есть аппаратура стоит 1300. Что там получается? 3500 рублей. 3500 рублей комплект коптера с акрорежимом. Ну, еще нужны, конечно, саморезики. Это дополнительные расходы. Кольца, саморезы, если все по уму. Ну, это, наверное, с Китая где-то рублей 400 еще обойдется. Но если найдете дешевле. Ну и как бы еще забыл. Камера. Самая дешевая камера. Это где-то в районе 800 рублей. С передатчиком камера все в одном. Бузер. Пищалка тоже требуется для него, потому что теряется на раз сразу. Ну, в общей сложности получается где-то 4000 рублей, наверное, по минимуму, с камерой, с полным комплектом, с контроллером, с таким вот пультом управления. Аккумулятор еще нужен. Аккумулятор, ну, рублей 300, наверное, еще стоит. В общем, что я хочу сказать. То есть 4500 рублей получается примерно с батарейкой, со всем комплектом, с аппаратурой вот такой дешевенькой. Но ее стоит брать только если совсем уже хочется сэкономить. Аппаратура такая простенькая, вообще ни о чем. И стоит достаточно дорого для своих возможностей китайцев. FlySky i6 стоит 2200, то есть на 1000 дороже, но уже как бы намного лучше аппаратура. У меня, поскольку нету ее в наличии, покупать мне нет смысла, поскольку у меня есть Радиолинк. Я использую эту аппаратуру. Она работает, подходит, в принципе. Такая простенькая. Посмотрим, сколько метров она мне выдаст в поле потом. Вот. Ну, за цену 4,5, в принципе, можно посмотреть в Китае, что-нибудь поискать другое. Кстати. Продемонстрирую, как работает. Так, вот контроллер, значит, в режиме ожидания. Включаем аппаратуру. FlySky замигал. Приемник. Еще какой есть это минус этой аппаратуры? Здесь у нее расходы меняются. То есть low режим, маленькие расходы, и high большой. То есть в режиме low он не армится. Арминг квадрокоптера производится стандартным движением стика газа вправо-вниз. Лампочка загорелась, контроллер заармился. То есть сейчас он, кстати, арминг. Вот. Ну и полетели, собственно говоря. Движением в противоположную сторону арминг снимается. С аппаратурой работает. Когда идет подключение аппаратуры к приемнику, приемник начинает моргать. Включаем, моргать перестал. Ну, это вот больше полезно будет для владельцев именно такой аппаратуры. Владельцев самолетов Cessna F400 949. Неплохой самолет.
Типа есть у меня по поводу него некоторые мысли. Но пока я их не реализовал. То есть сейчас идет миниатюризация всего и вся. То есть вот контроллер уже фактически ничего не весит. То есть можно попробовать какой-то бесколлекторный вариант сюда поставить, бесколлекторный мотор. Бесколлекторный мотор тоже очень маленький. Ну что-то типа такого. Вы поставить вот эту Cessna. Значит, свой винт есть. Как бы мне кажется, он маловат, конечно. Этот винт. Ну, я побольше, наверное, поставил. Это все надо пробовать, тестировать. Как бы это вообще задача не ближайшего времени. Ну, вообще будет ли это, я не знаю. Дойдут ли руки у меня до этого дела. Вот такие вот моторчики, в принципе. Если брать под VHI, они сюда вот не входят. Сюда надо меньшего диаметра. Ну, это тоже как бы это невероятная модернизация, и возможно ее даже и не будет, потому что это вообще экономически невыгодно. То есть покупать моторы, комплект моторов дороже, чем стоит сам квадрокоптер в сборе от китайцев. Вот. Ну, собственно говоря, все. То есть вот такие планы. Вот такие планы. То есть собрать ячань на на коллекторном контроллере, на контроллере для коллекторных моторов SP Racing F3 второй версии. Вот. Ну а пока вот я хочу протестировать его на такой вот раме самосборной, напечатанной на 3D принтере. Как-то вот так вот все ставится. Единственное, что для батарейки что-то место здесь автором не предусмотрено толком. Так. Ну это не знаю. Это потом будет видео, может быть не будет. Ну, собственно говоря, все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал.